Сериал «Тайна Холибама». Автор Никонец Карина, Таракун Ярослав. Приятного просмотра. Так, последний штрих. И... все, наконец-то закончила я этот ремонт. Так спать охота. Моей малышке, походу, тоже хочется поспать. Да, моя малышка? Животик пьется. Ой, Серега, ты почему на меня шипишь? Странный ты какой-то, Серега. Ты почему на меня шипишь? Ты куда идешь? Ты почему на меня так шипишь? Тебе что, что-то так, Серега? Я бы тебе не советовала трогать Серегу. Почему? Так, потому що він ще не кормлений, і він не кормлений, і він поэтому он шипит. Пока его не покормить, він не буде. Так, не трогай его, а то он сейчас тебе царапне. Ой. Фу, слабо не царапнув. Угу, хорошо. Не буду пока что трогать Серегу. Ах, так спать охота. Холібам, ти не проти, якщо я на твоей кроватке посплю? Ой, конечно, не проти, иди спи. Я думаю, твоей малышке треба тоже поспать, тоже в животику. Да, ты спать, не каспится. Спасибо, Холібам, ты такий добрий. Я пойду, знаєш, що там Твінка з Ярослава робить. А що ви тут робите? Вот я роблю для Сереги, вот, пытался как-то сделать ему лежаночку. Вот, которую я купила за концы. У нас еще машина новая есть. Мы купили. Да, Ярослав? Да, согласен. Вот. Ярослав, как мне сделать? Вот так, походу? Да, Кривенко, ты все правильно сделал. Паша. Ярослав, ты же не проти, якщо я на кроватке положу, бо я так спать хочу? Ой, конечно, проти, иди спать. О, да, столько тут кубков накопили, что это ужас. Да уж, тут дуже багато кубков. Да уж, молодец, Ярослав, ты, походу, постарався ненормально, чтобы секреты разгадывать, чтобы... ладно, потом уже скажу. Так спать охота. Да иди уже спи, Настя. Спасибо, Ярослав, ты такой добрый. Ладно, пойду спать, спать мне охота после такого долгого ремонта. Тебя ничего переделывать не надо. Долго не могли переделывать его вечно. Ладно, сейчас разбудим Тим. Да, малышка? Тоже спать охота ей. Ладно, сейчас разбудим себе обувь. Сниму. Оп. Сейчас поставлю. И ляжу себе. Настя, больше не размовляй, просто ложись спать. Ой, спасибо, Кривенко, ты такая добрая. Давай, не размовляй, а ложись спать. Ты устала? Спасибо, Кривенко, ты такая добрая. Все, Настя уснула, теперь потихо себя вести. Ладно, пойду до пацанов. Фух, как хорошо, что мы с тобой закончили дело, да, Холібам? Да, согласен, Ярослав. Ой, мы теперь нам не доводится переделывать Дим. Да, бы долго не могли. Вы чё орете-то? Вы чё, с Настей спать? Вы зачем-то орете? Тихо, освободите. Успокойтесь. Вы чё, разорались-то? А шо? Да Настя спить, она ж только уснула. Ви зачем это орете? Ой, а ми не знали. Ой, вибачте, Кривенко. Ладно, ничего. Ведите просто себя тихо и все. Все будет добре, ребята. Ладно, когда Настя проснется, когда Настя проснется, мы сможем спокойно... Ой, кстати, а по поводу рычага, где рычаг? Я надеюсь, уже вы убрали его из шкафа? Да, я его убрал. Воно там, якщо взяти монетку і покласти його в подарок, то він відкриється і можна там достати. Да, вон, его же... Ага, все, значит, рычаг на месте. Немає там. Ну, молодец, Холібам. Не зря я тебе все-таки сказала это слово. Ну, щоб там рычага убрать, когда Настя не буде бачить. По крайней мере, Настя уснула, и можно ей незаметно убрать этот рычаг. Молодец, Холібам. Так, ладно, давай спокойно
просто давай, ты пока що, я не знаю, що ти там хочеш зробити. Я пока що посмотрю, що там робить Настя. Да нет, она вроде спит. Ладно, пошли, Ольва. Мы, походу, корм забыли взять. Да, забыл, походу. Ай, блин, мне то вот эти идти самой. Прям, мне то вот эти идти самой по корму. Ну ты же такая тихая, Квинка. И поэтому ты иди за кормом. Угу, хорошо, сейчас пету. Так, сейчас только сосредоточусь и пету. Так, Серега, я сейчас тебе принесу корм. Ты куда его трогаешь? Квинка, ой, я не знала, простите. Квинка, ну отойди от него, он же тебя может царапнуть. Отойди, легай, ну. Ой, так, ладно, помни мне, ладно, я смело просто пойду и принесу корм, чтобы такого не повторялось. Ой, блин, ты зачем мне видно седает? Блин, Серега, прости меня. Пожалуйста. Я не хотела седать. Так, ладно. Да блин, Серега, прости меня. Не, ну что я видно на Серегу падаю? Ладно, давайте спокойно. Сейчас мы пойдем за кормом. Я сейчас пойду за кормом. Так, сейчас, блин, только пол хрипкий. Я не знаю, чи я дойду до... Так, сейчас разбоюся и может дойду. Ну не хрипи, пол, ну Настя спить. Блин, он такий хрипучий. Страшно, что... Чем? Даже обувь. Несмотря на то, что даже обувь сними. Мне все одно было. Ладно, все. Обуваю обувь и пошла. Блин, так пол хрипить. Что не хочется, чтобы пол хрипел. Ну, пожалуйста, отойди, Квиночка. А, все. Вот, бери, Серега, приятного аппетита. Ты почему ему так мало дала? Вот, нормальное дело. Ну ладно. Серега, иди сюда, кушать. Приятного аппетита, Серега. Так. Что, еще хочешь? Сейчас я тебе дам, Серега. Вот. Давай ему насыплю еще. Вот, бери, Серега. Приятного аппетита, Серега. Все. Мы его покормили. Теперь давай дождаться, пока Настя проснется. И когда... И мы можем и отведем домой. Ах, так выспалась я нормально. Все. Обуваюсь. Все, пойду я, пожалуй, до мама, до Квинки и до Ярослава. Ах, ну зачем я так рано проснулась? Ладно, пойду домой и там ще посплю. Ах, так спать охота. Зачем я так поздно проснулась? Ребята, о, Настя, ты проснулась? Короче, я уже пойду домой, потому что у меня там богато дел. О, дай-ка, да, конечно. Давай я тебя, Настя, проведу до твореги. С тобой там попрощаемся. Ну, хорошо, только почему я могла бы сама дойти? Ну, спасибо, что вы меня пригласили. Пожалуйста, Настя, приходи к нам еще. Кстати, я вас запрошую на пижамную вечеринку. Настя, у Дианы появился уже второй ребенок. У меня, кстати, первый появился, это у меня будет второй ребенок. Она зараз там дома. Ладно, мы обовязково прийдемо на пижамную вечеринку твою. Добре, спасибо, что пригласила нас. Пожалуйста, не вопрос. Ладно, я пойду, бо в мене багато дел дома. Мне треба отдохнуть после вашей ремонта. Ой, конечно, иди домой. Мы обовязково придем на твою пижамную вечеринку. Ярослав, ты чув? О, да, я чув, я обовязково приду. Ой, я хочу еще попрощаться с Яриком там. Пока, Ярослав. Пока. Будем ждать тебя на пижамной вечеринке. Нет. Все, давай, пока. Пока, Настя. Ах, я так рада, что она к нам приходила и помогла нам с ремонтом. Да, по крайней мере, нам не треба приделывать этот ремонт. Вообще, так. Ладно, пошли, Квинка. Нам монетку треба достать.
Да, согласна. Нам треба достать монетку оттуда. Вот. Ах, никак не могу достать. Все. Давай я тебе помогу достать. Сейчас достану. Так, аккуратно достаю. Ура! Достала я. Все, клади аквариум на место. Сейчас. А кому эту монетку треба отдать? Холибаму. Ага, хорошо. Пошли до Холибаму. Отдамо ему монетку. Угу. Вот, Холибам, твоя монетка. Может помочь тебе закинуть? Да не надо, я сам. Блин, куда корм? Давайте я покладу корм. Все. Никак не могу закинуть эту монетку. Давай я помогу. Ну ладно. Вот, держи монетку. Помоги мне, пожалуйста, бо я не могу. Давай монетку мне тогда. Окей, вот держи. Спасибо. Так, отойдите. Так, Серега, сейчас. Так, ой, не могу. Ну, сейчас кладу. Кладу монетку. Все поклала. Закрываем и все. И вот рычаг открылся. Отлично, ты его сейчас можешь взять этот рычаг и покласть его в шкаф. Пока все равно Настя уже не придет, потому что она будет чекать на пижамной вечеринке. Кстати, Холибам, я тебе не рассказывала. Нас Настя пригласила на пижамную вечеринку. И я думаю, это будет в третьей части, когда наберется 50 лайков. Когда вышел наш первый сериал. Да. Ну да, я обовязково приду. Она сказала, что мы пришли в разных костюмах. Да? Ну да, можемо такими піти. Або давайте в піжамках підемо. О, давай, отличная идея. Да, круто. Ну что ж, решено, мы підемо в пижамное. Я думаю, я, кстати, видела, что там Карина купила новый пак синенький. И вот я готова побачить її нову палатку, новий пак. Я дуже хочу до неї в гості вже пойти. Так хочу побачить її 3 новые палатки, 3 новых спальных мешка. Это будет так круто. А третя часть буде, якщо набирає 50 лайків. Всем пока.